Так, снег сыплет, и порядочно, в принципе. Это что, низкое давление? Ну, и ладно, посмотрим. Лыжи пока не... Ой! Так, ну ладно, лыжи не возьму. Копье возьму. Потому что край берега, бог его знает, какая там ситуация. Вдруг грунтовые воды выходят, еще не замерзли. Так, ну что? Этот товарищ, который здесь был, куда-то прошелся, может где-то хорошее место, более хорошее место нашел. Ну, пойдем по следам, посмотрим. Надеюсь, не 100 километров он тут прошел. Ого. Нифига тут, сколько чего попадало. Так, в сапогах скользко, на горках. Угу. Ой, нифига. Нифига. Горочка. Не ожидал грохнуться. Так. Ну, если в ближайшее время не следишь, что я не до Белого моря же ушел вдоль берега. Ох ты, блин. Куда-то далеко. Да. Надо было напротив снегохода спуститься. Здесь все круто. Сильно круто. Ну, возвращаться лень. На обратном пути напротив снегохода залезу. Наверное. Так. А пока летимся. Перекурим. Понадеялся, что этот товарищ где-то найдет дорогу и слезет на реку. Хрен шурует вдоль. Почти километр прошел. Ну, чуть меньше. Так и день кончится, он не такой длинный, глобально большой. И обрывистый, бляха-муха. Эх. Ну что, риск — благородное дело. Ой-ой. Ну, куда ты? Давай. Копье кинул, а может пригодилось бы. Ну что, сейчас испытаем, насколько риск. Супер благородное дело. Надеюсь, я руки-ноги не сломаю тут. Так. Главное по-хорошему подготовиться. О! Ну! Во! Ой-ой! Тут не один обрыв, а два обрыва. Вау! Опа! Не теряться. Думаю, съезжу. Ну, так, почти дошел. Ну что, докинул до реки-то? Вот смех будет, если она куда-то в проток упадет. Шова! Ого! Ой, а тут что, уже лед, что ли? Мягкая песчаная почва. По-моему, грунтовые воды. О, а тут уже лед. Ну что, до льда дойду я? Ну. Так, ну что, кажись, дошел до реки. Не так страшен черт, как его малюют. Ладно, сейчас определимся. Так, ну тут надо сказать, что я, боясь дурят, в смысле этот самый, вода на льду будет, брод не взял. У дяди Валеры 47 размер, туда туча носком влезет.
Поэтому пошел в броднях, в его броднях. А тут было не. Ой, или есть. Ага. Небольшой. Ну, по сути дела, наледи, то бишь воды поверх льда, сантиметров 10. Собственно говоря, с короткими сапогами можно было бы пошлянтать. Ну что, будем исходить из того, что зимой рыба сильно не ходит, то бишь где она есть, просто место это найти надо. То бишь придется сейчас лунки поискать, понаделать. Лунками рыбу поискать, понаделать эти лунки. Учитывая, что рыба сейчас может быть везде, сейчас первый шаг это поперек. Сейчас лунок понаделаю, поперек реки. Ну и потом посмотрю, где клюнет, где не клюнет. Где клюнет, там буду придерживаться, влево-вправо. А не клюнет, пойдем дальше искать. Так, ну что, начнем отсюда. Опа-на. Рюкзак не намочить в наледи. Ага. Наледи значительно больше край берега. А тут, а на реку вышел. О, наледь, во-первых, больше, но он подмерз. Не сильно, но подмерз. Ну что, ледобур? Хе-хе-хе. Ну что, понесись по кочкам. О. О. Так. Я бы не сказал, что ледок хороший. Ну, человек это выдержит, конечно. Так. Ну, с другой стороны, хорошо. Калорий при бурении много не потеряешь. Так, ну и сейчас сразу несколько штук сделаю. Интересный след. Прямо по реке. Так, в деревне Шелеево, там более ниже по реке. До Нового года проходили 3 волка. И побежали, сказали, народ сказал в эту сторону. Ну, как-то 3 волка, 3 следа. След, конечно, не идут, сильно не тонут. И очень даже недавно. Сумрачный день, конечно, следы хреновато видно. Но, надеюсь, что-нибудь да выйдет. Местами след шли, местами нет. И потом вдоль реки. Видеокамера при сумрачной погоде хреново различает расстояние. Собаки бы они к человеку прижимались, а тут прямо по реке шуруют. Ну ладно, попадут-то снимем. Ну, давай. И все. Ну, да сейчас рыбачить одно удовольствие. Сейчас много сил не тратится на бурение лунок. Так, ладно. Достаточно близко от песка. Не около песка же. Так, ладно. И что, буровить везде? Пока силы есть. Так, вверх или вниз? Вверх, там болото с торфом. Ну ладно, вверх мы в следующий день сходим. Не поленимся. А сейчас мы нижнюю часть посмотрим. В принципе, я не очень большой любитель на халяву много опарышей цеплять на крючок. Ну, ради первого дадим фору. Сколько влезет на крючок, столько и зацеплю. Ну, давай. Так, ну что. Собственно говоря, у меня и червячки есть. Начнем с опарышей. Так, ну что, 25 штук
Блин. Так, что это такое? Крючок отошел. Ну чё, сколько вам надо-то? Эй, где вы там спрятались? Мне этих опарышей продали как красного цвета. Ну, полежали чуть-чуть. В холодильнике красный цвет даже близко нету. Какую краску, интересно, используешь? Надеюсь, от запаха этой краски рыба разбегаться не будет? И что, они опарышей под мотыля, что ли, стараются закосить? Так, ладно, давай, ждите. А, что ждите, у меня же второй крючок. Нате, ждите. Даже не знаю, сколько тут насадил. Может, даже почти 50 штук. Ну, давай, последний. Все. Сейчас точно ждите. Так, ну тут 4 метра. Хо-хо-хо-хо. Ух ты, блин. Так, раз, два, три. Ну, 3,5. Тут один рыбак купил видео смотреть, как там рыба плавает около его крючка. Говорит, рыба есть, блин, плавает, а цепляться не хочет. Вплоть до того, что крючок подводит, хрен, презрительно отводят свои рыла. Так, ладно? Что нам гадать? Давай. Так, а мы пойдем к другим. А мы сейчас одну удочку на червяка попробуем. Ух ты, какой здоровый. Ну, давай мы тебя как-то попробуем всего посадить. Сейчас мы тебя куда посадим? Ну, здесь глубина практически 4 метра. Где-то 3,70, 3,80. Рядом 2,5. А крайний у меня к песку 1,80 м. Сейчас мы там попробуем. Ну что, давай. Полчаса подождем. Не будет, значит, идем дальше. Клево не будет. Ну что, следующий ряд. Ух ты! Ледок какой! Уже прозывался. Нифига. Лед. Какой? Градуса 14. Ну. Так, меряем глубину. 4 метра. Однако. Так, мы тебя пока оставим. За деревом стучал, блин, и все равно взгляда боится, улетел. Так, переносим следующее.